Васька Свист в переплете. Вера Ибнер. Читает Павел Беседин. Что происходило в пивной? Как ни странно, но вобла была, и даже довольно долго, живой рыбой, которая плыла вниз по матушке по Волге, а горох рос вдоль степных сел. И за витком каждый пил дождь, когда он шел, а не то умирал от жажды. Непохожая жизнь у них, и разно бы надо есть их, а к пиву во всех пивных их подают вместе, а вобла слушают, поют о Волге, ее отчизне, а горох смотрит, люди пьют, как сам он пил при жизни. Воблу ест и горох жует, Васька Свист, молодец и хват, черные краги в петлице добролет, во рту папироса дукат. Вдруг гороховый стал ком в горле у Васьки Свиста, в картузике с козырьком картиночка красота. Вошла как будто бы отдохнуть, с нею никто не вошел, и спокойно так говорит кто-нибудь: вытрите мне этот стол. Кто-нибудь в грязном фартуке стол обтер. Села она у стены, Васька Свист глядит на нее в упор, а она хоть бы хны. На эстраду гитарный спец влез, дзинь-дзинькой так и так. Разносит раков деликатес, 40 копеек рак. Васька Свист за соседний стол глядит и, опутан гитарной игрой, 2 раков берет в кредит, 1, между прочим, с икрой. Васька Свист на вид хотя и прост, но он понимает людей. Он берет рака за алый хвост и, как розу, подносит ей. Рвись, гитара, на тонкой ноте, Васька Свист. Любовь тая, отчего ж, говорит, вы не пьете, гражданочка вы моя? И вот за столиком уже 2, ах, ручка, живой магнит, ах, картузик, зачем он так ловко скроен, зачем он так крепко сшит, и вобла, рыбьи глаза сузив, слушает час подряд, что говорит шерстяной картузик и что папироса дукат. Картузик шепчет: решайся сразу, ты, видать, таков. Вырезать стекло алмазом — пара пустяков. Зашибешь, говорит, классно, кошельки готовь. Ты, говорит, возьмешь, говорит, себе, говорит, кассу. И, говорит, мою, говорит, любовь. Звенит, рассыпается струнный лад. Гороховый говорок, выходит за дверь папироса дукат, и рядом с ней козырек. Что сказал милиционер своему начальнику? Нога шибко болит, за стул, спасибо, товарищ начальник, стою я на своем посту, а пост у меня дальний, стою в порядке, свисток в руке, происшествий нет, луна тут. В эту пору в березняке до чего соловьи поют. Вдруг вижу, идет с угла. А я, отродясь, не пил. Женщина, в чем мать родила. На голове кепи. Годов примерно 20. Ну, думаю, однако. А она, Яшенька, не свисти. А я, как на грех, Яков. Голос нежный, глазища, вот. Руку товарищ начальник жмет. Девушка первый сорт. Эх, думаю, черт. Делаю 2 шага. Вдруг слышу стекло звяк. Бросил девку, схватил наган. Эх, думаю, дурак. Кинулся за дрова. Здесь, думаю, где-нибудь он. Выстрел, я 2. Он мне в ногу, я ему в грудь. Дело его слабо, я же, хоть я и цел, виновен в том,
что бабу я не предусмотрел. Что сказал в больнице дежурный врач? Пульс 120, сердечная сумка задета, начнет задыхаться, впрыскивайте вот это. Хоронить еще рано, лечить уже поздно, огнестрельная рана, положение серьезно. Что сказал перед смертью Васька Свист? Поглядела карым глазом. Ты, видать, таков, вырезать стекло алмазом, пара пустяков. Что касается бокса, я, конечно, наять. Почему я разлегся, когда надо бежать, потихоньку вылазьте? Не споткнитесь, как я, дайте ручку на счастье, золотая моя. Как ее имя? Кто это? Стой! 8 гривен я должен в пивной. Крышка. Убили, главное, жжет. Плохой ты, Василий, попал переплет. Что было написано в газете? Ограбление склада. Петит. Обдуманное заранее. Товар найден, грабитель убит, милиционер ранен.